Я сыграю вместо Ватаи. Что ты такое говоришь? Аясе нельзя вмешиваться в матч. Но, учитель, Ватая потерял свои очки. И я же его первая ученица. Но очков у него и правда нет. Я не против. Чихая заметно слабее. Спасибо. Но Чи запомнила только треть стихов. Справится ли она? Ради Ватаи я выиграю этот матч. Нет. Не ради него. Ти уже ушла. Я хочу одолеть Дайчи. Пусть олеет твой гордый стан горы Акусака. Что ты делаешь? Двумя руками нельзя. А в каком они были порядке? Их просто неуправляемо. Правда же, когда я играла против Ватаи, главным для меня было броситься в бой. С первых слов первой строфы. Проще говоря, мне лишь нужно прокручивать в голове первые слова каждого стиха. Смысл стиха не имеет значения. Если она прочтет карточку, которую я не вспомню. Блестит роса на травых клинках. Я сброшу карточки, на которые посмотрит Дайчи. Это подло, Чихая. Это ведь не запрещено, учитель. Правилами это допускается. Если карточку выводят из игровой зоны. А у этой девочки есть стиль. Для тебя одного. Вторая строфа пока снегом не укроет. Не прыгай, сосредоточься на его движениях. Взяла! Почему она настолько серьезная? Неужели она делает все это ради него? Ради этого неудачника? Взяла! Да что с тобой, Дайчи? Смотри, не продуй. Соберись уже в кучу. Правильно. Соберись. Ради... Смогу найти ли я... Чи, взяла карточку! Осталась только одна? Только одна. Только одна. Не может быть. Я не узнаю ни одну из этих карточек. Что же делать? Именно так я ее вижу. Именно так я ее вижу. Это же... яркая и бурная. Вот как игрок в Карату видит мир. Получилось! Чемпионом 6-го класса становится Аясе Чихая из класса 6-1. Блин, как же так? Да кому какое дело до карате? Было очень весело с тобой сыграть. Карат, это так весело. Но это было бы совсем другое, если бы ты играл против Ватая. Он станет настоящим мастером. Эта победа делает тебя настоящей королевой, Аясе. Королевой? Это звание присуждают сильнейшему игроку девушке. Королева. Лучший игрок в Японии. Лучший игрок во всем мире. Я верю, что у тебя настоящий талант в карате. Алло, мама! Знаешь, сегодня был турнир по карате. У нас нет на это времени. Сейчас у нас дома менеджер, который заинтересовался твоей сестрой. Что, правда? Здорово! Наверное, увидел ее на конкурсе красоты. Давай скорее домой. Сегодня устрою настоящий пир. Закатим вечеринку в честь твоей сестры. Сегодня был турнир по карате, и я... Блин, давай скорее, мама.
Здорово! А сегодня я была на турнире по карате. Карате? Скука, отстой. До скорого. Как ты мог проиграть девчонке? Я ведь записывала все твои матчи. Теперь твоему отцу я это показать не могу. Простите. Не имеет значения, умеешь ли ты играть в карту или нет. Но если будешь проигрывать, в турнирах участвовать больше не будешь. Ты ведь отличник и спортсмен. Сосредоточься на том, где ты можешь победить. Что? Ты же меня победила. Чего такая кислая? А вот и нет. Что это за звук? А? Не слышишь, что ли? Громко брякнула. Снова. Звук? О, слышу. Видишь? Ну, у тебя есть слух. Хотела бы я родиться с более полезным талантом. Была бы отличницей или спортсменкой, как ты. Верно сказано, таким уж я родился. Зато кое-кто сделал карточки, чтобы выучить циклы поэтов. Не рассказывай никому. Подумают еще, что я неудачник. Все равно я тебя проиграл. Разве стыдно проигрывать в честной битве? И я так думаю. Хоть тебя никто и не похвалит за успехи в карате. Не нужны ему очки. Или карточки. Он все видит. Что ты тут один делаешь? Так любишь играть в карту? Я снова поищу твои очки. Эй, Чихая! Здесь куча ворон. Одна из них могла утащить очки. Они ведь блестючие. Пойду проверю за школой. Аяса! Аяса, все хорошо. Не надо. Я должна их найти. Найти очки Ватаи. Я хочу помочь ему играть в карту. Аяса! Я нашел их в коридоре. Нет. Я их украл. Здесь их нет. Ой, простите. Не рассказывай, Чихая. Я не хочу, чтобы она меня ненавидела. Маша, ты что? Трус? Трус? Но... Я тебя понимаю. И здесь их нет. Да сколько тут вороньих гнезд? Чихая! Я нашел свои очки! Эй, где же ты? Аяса! Чихая! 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 Чихая!
И тогда я поняла, この時なんとなく気づいてた。 этой зимой для себя открою я самое дорогое в своей жизни. Субтитры предоставлены проектом Advantage. Перевод на русский и оформление субтитров Чейнсакс. Редакция субтитров Шум и Зарок. Озвучивали Люпин и Эладиэль. Тайминг и сборка релиза Даркмен. Озвучивание и адаптация проекта animedia.tv. Видео предназначено для домашнего ознакомительного просмотра.